Блин, тупо мох, я в шоке. Скажи. Класс. Крутяк, да, в натуре. Он как будто такой пушистенький прям становится, как мох. Классно. Море краски зеленый, желтый и коричневый раньше уходило на то, чтобы слить цвет оружия с цветом песка, земли и травы. Легче всего правдоподобность достигается приданием оружию цвета предметов, которые находятся на данной местности. Для этого нужно эффективно использовать краску, которая по цвету повторяет цвет моха, зелени, травы и песка. А сейчас мы замаскируем лавочку. Дадим лавочке 5 минут подсохнуть и посмотрим, как она поменяет свой цвет с глянцевого на матовый. Краска матовая, антибликовая, на акриловой основе. Линейка включает в себя все самые популярные цвета, которыми легко удовлетворить требования под любое время года. В линейке представлено 9 цветов: Sand, Black, Forest Green, Tan, Coyote Brown, Olive Green, Olive, White and Grey, а также средства для удаления краски Paint Remover. Индикатор высыхания матовый эффект, кратковременно выдерживает воздействие температуры до 180 градусов, обладает отличной адгезией ко всем материалам, кроме ПВХ, тефлона и полиэтилена. Кроме того, если вам уже не подходит эффект данной краски по местности или времени года, вы можете удалить ее при помощи специального средства Paint Remover.